Очередной объект, установка печь-камин Сибири. Сейчас мы печку затопим и потом сделаем такой небольшой обзор, как мы, допустим, это все делаем. Плитку керамогранит положил уже заказчик заранее, то есть место выбирал тоже он. Выдержа у нас расстояние от стены где-то больше полуметра. Мы обычно ложим из кирпича, но здесь нету ни фундамента, здесь этот фундамент сделан свайный, и выложить из кирпича заднюю стенку как бы не получается. И надо попасть трубой. Нам было, чтобы далеко не выступать, попадаем куда мы в этот свес кровли. Под него. Вот он у нас разбирается. Надо где-то включить обдув стекла. Так, вот видите, обдув стекла мы как бы включили. Ну все, вот с этого момента печку мы затопили. Печка у нас живая. То есть технически постелили две плитки, поставили камин, лазерным нивелиром промерили, где у нас выходит, выпилили под потолочную разделку, но у нас получается проход перекрытия стены. То есть мы как бы выполнили, поставили кронштейн, поставили площадку, поставили тройник, все, и пошли дальше под свет, попадаем, там дальше все на видео мы как бы подробимся. Ну вот, в принципе, красивая картиночка у нас получается, все работает. Заказчик. Обратите внимание. Вот как бы вот я как бы сделал. Она как бы с верхним. Можно дымоход поставить с верхним и боковой как бы сзади. То есть устанавливается адаптер. Поставили мы задвижечку здесь. Вот она. Это рабочая зона. То есть перекрывается мы. И в стену уходит уже сам получается сэндвич. Моно в стену уходить нельзя. Сделано базальтом, то есть сделано две плиты у нас, две полусферы, выпилили мы лазером, вот так поставили, то есть у нас крест получается, мы так подгадали, то есть прикрутили с изолятором. Здесь потом будет выкладываться стеночка из плиточка, и вот фарточек поставлен, вот такая, на расстоянии полметра, здесь идеально как бы у нас получается. Все должно быть с точки зрения пожарной безопасности, все хорошо. Ну и дальше там попадает под свес. Два кронштейна, один внизу под тройником. И вот, пожалуйста, применяйте. Кому, вот, допустим, такой вот вариант, когда нельзя, допустим, сделать у конька, а труба стоит, допустим, вот в такой проект дома. Дальше мы там покажем, как вот мастер-класс у нас сделан. Сама труба вот уходит. Ну и природа. Выходит труба. Выходит она у нас рядом с краем крыши. Здесь мы, ну не мы, предыдущая бригада сделала снегозадержание перед трубой. Тут все, что выходило. То есть мастер флеш, вот она у нас труба, где-то здесь она 220, это наружный диаметр ее, мы делаем 230 на 230, чтобы она у нас жестко стояла. Вот. Потом вот этот участок мы промазываем вот так, в три раза герметик делаем, пистолетом 3 раза делаем. И стараемся вот где-то вот в этой точке, где будут саморезы крутиться, сделать более, скажем, больше такой слой. При нажимании, допустим, саморезом, то есть она сюда вытекает. Мы еще потом продублировали здесь, еще как бы нанесли. Здесь вот так вот нанесли по краю. Здесь просто он под волной, здесь герметик он есть, присутствует. Поэтому, чтобы чисто, чтобы подминать, не замораться, мы сделали. Все, вот у нас такая труба стоит, дефлектор.
Отказался заказчик гнать железо. Вот от того конька надо гнать, это метров 6-7 метров. То есть это очень далеко, сложно. То есть как это оно будет выглядеть. То есть решили сделать так. То есть он уже сразу просчитал. Вот снегозадержание. Это мы выполним, чтобы у нас труба в отпысках. Здесь раньше храм стоял. Вот на месте него стоит крест там, на горе. Но я слышал, читал, ходил на лекции, что здесь в каком-то году, там 18 век, вместе с монахами он скатился в речку Каму. Или Пыскарь, или Лысьва. То есть его только построили, начали монахи молиться, и, короче, был этот оползень. Ну, более подробно, кто посмотрите там в исторических этих каких-то рассказах.